То есть вам как мужчине доверяют Да, собак? да, мне доверяют собаку, именно вот контингент тоже соответствующий. Реквизит — это Нюш. Это я вот взял его, это тоже клиент. Клиент еще до Докси, то есть я его, ну сколько уже там, тоже лет 8 я его знаю. Ну просто он из всех, я думал, кого взять, из всех, чтобы съемку не сорвать, вот он самый оптимальный. А сколько у вас сейчас собак на передержке? Сейчас меня дома парочка ждет. Плюс ваша.